Всем привет! Сейчас хочу вам показать, сколько у нас намело. Вот это вот все тропинки. С утра они были прочищены, потому что всю ночь мело, мы прочистили. Это вот за один день такой уровень снега намело. Сейчас вот по всем тропинкам пройду, покажу вам. Ну, здесь вот не очень сильно переметает. Здесь дом соседский, наш дом немножко прикрывает. И то при этом, смотрите, сколько снега. Сейчас пойдем, я вам покажу. Обычно у нас за калиткой очень сильно много. Вот, здесь тоже глубоковато. Перед калиткой не так сильно наметает. Ну да, тут помельче. Сейчас покажу вам, что у нас за калиткой происходит. Вот, смотрите. Тут, конечно, хорошенько намело. Вот такая красота. Сейчас померяем глубину. Вот, больше сапога. Пойдемте, пройдемся к гаражу. Сейчас выйдем на общую дорогу. Ну, на дороге, конечно, тоже не айс. Но идти можно и проехать, я думаю, можно будет. Уже укатали потихоньку. Вот слева гараж. Сейчас мы пройдемся к гаражу. Здесь тоже вот из-за того, что мы бросаем снег, слева, справа сугробы, так намело не очень сильно. Но я вам сейчас покажу сугроб. Вот это справа забор 2 метра. Видите? Под 2 метра сугроб почти. Вот сейчас я вам его покажу. Он такой на видео, конечно, не передает. Но он такой огромный. Это вот такой снежок. Новенький. Тут уже был как пластами снег. А это уже новый насыпало. Вот смотрите, какой высокий сугроб. Я вот достаю вот до этого уровня. Посмотрите. Ужас. Так. Здесь я уже подсветку включила. Темнеет на улице. Вот тут уже свет работает у нас. Вот так, смотрите, это все было прочищено с утра. Переметает. А какой у вас снег?